Под собою ног не чую, и качается земля. Третий месяц я бичую, так как списан подчистую с китобоя корабля. Ну а так как я бичую, беспартийный не еврей, я на лестнице когда чую, где тепло до батарей. Это жизнь, живи и грейся, хреном вам пули и петля. Пью бывает, хоть залейся, кореша приходится рейса, и гуляют от рубля. Рубь не деньги, рубь бумажка, экономить тяжкий грех. Ах, душа моя, теленяшка, 40 полос, 7 прорех. Но послал Господь удачу, заработал свечку он. Увидав, как горько плачу, он сказал: валяй на вачу, торопись, пока сезон. Что такое это вача, разогнал я у бича. Он на вачу ехал плача, возвращался хохоча. Вача — это речка с милю во глубине сибирских руд. Вача — это дом с постелью, там стараются артелью, много золота берут. Как вербованный шачу, ни ханыжу не торчу, взял билет, лечу на вачу, прилечу, похохочу. Нету золота богаче, люди знают, им видней. В общем, так или иначе, заработал я на ваче 117 трудодней. Посчитали, отобрали, за еду туда-сюда, но 4000 дали под расчет, вот это да. Рассовал их в карманы, где и рубь не ночевал, и уехал в жаркие страны, где кафе да рестораны, позабыть, как бичевал. Выпью, там такая чача за советчика бича. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь хохоча. Проводник в преддверии пьянки извертелся на пупе, так же и официантки, а на первом полустанке села женщина в купе. Может, вам она как кляча, мне так просто в самый раз. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь веселясь. Туда-сюда траливали, как узнала про рубли. Слово по слову ували, деньги в посол штыряли, свали вместе и сошли. С ней вышла незадача, я это залечу. Я на вачу ехал плача, возвращаюсь хохочу. Суток 6 как просквозило, море вот оно стоит. У меня что было, сплыло. Проводник воротит рейла и за водкой не бежит. Рубь последний в Сочи трачу, телеграмму накатал. Шли денег отбатрачу, я им все прохохотал. Эх, где вы рассыпные, хоть ругайся, хоть кричи. Снова ваши дорогие, магаданские родные, незабвенные печи. Мимо носа носят чачу, мимо рота алычу. А я на вачу еду, плачу, над собою хохочу.